Добрый день, вы смотрите YouTube-канал «7 на 7». Меня зовут Максим Поляков, и я рад приветствовать сегодняшнего гостя. Это экономист и доктор географических наук Наталья Зубаревич. Наталья Васильевна, добрый день. Здравствуйте. Наталья Васильевна, сегодня все утром обсуждают телефонный разговор Дональда Трампа и Владимира Не Путина. ко мне. Я понимаю, я хотел обрисовать немного контекст, и хотел спросить шире, потому что они там затрагивали экономические темы. И первый вопрос, он, наверное, такой общий. Насколько сейчас экономика России, как вам кажется, изолирована от остального мира, ну, как раз в разрезе всего того, что происходит на политической арене? Ну, здрасте. Ну, продавали в Европу, стали продавать в Азию. В чем тут изоляция? Это просто поменялись рынки сбыта. У вас есть какие-то ожидания того, ну, что может поменяться в российской экономике в ближайшие, ну, скажем, 3 месяца или 6 месяцев, ну, такими периодами, которые мы обычно экономисты меряют? Ну, во-первых, экономика с такой скоростью не меняется. Меняются, может, финансовые рынки, еще что-то, курс рубля. А сама структура экономики точно за такой период поменяться не может. Ну, насколько я понимаю, я в этом мало разбираюсь, суть каких-то договоренностей может касаться только облегчения экспорта нефти. То есть потолок уберут, там с этими танкерами будет полегче, а больше-то чего? Мы в Америку так мало чего возим. Ну, титан, ну, алюминий, ну, удобрения. Все, это какие-то копейки на фоне глобальных продаж. Поэтому только снятие запретов на нефтянку и связанные с ней процессы, если это произойдет. А этого я не знаю, потому что это предмет торга. Наталья Васильевна, ну теперь, наверное, к вопросам, в которых вы специалист. Наверное, тоже с контекста хочу начать, с общего вопроса. Скажите, пожалуйста, какие отрасли, по вашему мнению, пострадали больше всего за последний год? Я не беру последние 3 года, но вот что больше всего изменилось за последний год в отраслях России, где самые большие бреши? Да зря вы не берете 3 года-то. Началось-то все 3 года назад. И смотреть как раз надо за 3 года. Последний год что-то добавилось, ухудшилось, но проблемы возникли в 22-м, и связаны они с санкциями во многом. Хуже всего ситуация угольщиков, в Кемеровской области вообще беда. Сейчас правительственные решения будут по облегчению перевозок на южное направление, Черное море, и на западное, на Балтику, чтобы хоть как-то больше продать, хотя мировые цены сейчас плохие, там два в одном. И проблемы с экспортом, связанные с тем, что ну, не везет дорога, или цены такие, что вы в убыток себе будете торговать на внешнем рынке. А вторая проблема с тем, что глобальные цены очень плохие. Поэтому вот эти два в одном, санкции плюс низкие глобальные цены, положили угольную отрасль. Не всю. В Якутии более-менее все нормально. То есть те, кто ближе к рынкам сбыта на Азию, на дальневосточные порты, у тех получше. А Кемеровская область, ну и Новосибирская тоже с сибантрацитом, отчасти Хакасия, они чувствуют себя совсем не здорово. Вторая отрасль, которая так не оправилась от санкций, это лесопереработка. Северо-запад показывает до сих пор, что он не вышел из промышленного спада. Но чуток они смогли заместиться на внутреннем рынке по картону, на этот упаковочный картон берут торговые сети. И второе – это ДСП, а ДСП – это для корпусной мебели. У нас сейчас действительно корпусную мебель стали производить больше, ну, то есть некое импортозамещение произошло. Это второй побитый. Третий побитый неровненько. В 22-м падали, в 23-м отыгрались, в 24-м опять падают. Это металлурги. У них нет роста вообще. Во всех регионах с крупными металлургическими комбинатами обрабатывающая промышленность показывает нолик или даже маленький плюсик, кроме Свердловской области, потому что там состав обрабатывающей промышленности входит не только металлургия, но такой жирный кусок оборонки, а она растет. Поэтому вот три, как минимум, отрасли точно не здорово себя чувствуют сейчас и регионы цветной металлургии, это мировая конъюнктура, она ухудшилась по большинству видов, по никелю, там, по палладию она прилично ухудшилась. По меди, да, но не так сильно и вроде отыгрывается. Ну и второе, там некоторые санкции, им торговать сложнее, они на лондонскую биржу цветных металлов пойти уже так не могут, но находят обходные пути, там очень такой скромный рост. На фоне оборонки это вообще ни о чем.
Это третья отрасль, которая действительно проявилась только в 24-м, потому что и санкции были позже наложены, и эффект от них, ну, не завтра происходит, это понятно. Неважно очень с алмазами, это кусок в Якутии, но в Якутии помимо этого нефть и газ, это 45% всей добычи, это еще уголь, который там идет нормально, потому что плечо перевозок до восточных портов намного меньше. А с алмазами затык, они сейчас меньше будут. Они не могут продать столько, Индия не покупает на обработку, поэтому алмазное производство тоже не здорово. Но если говорить о гражданском машиностроении, то там особых успехов нету. Да, восстановилось легковое, потому что АвтоВАЗ заработал на полную. Но, скажем так, сделать-то он сделает. Так вот, продать проблема. Стоят сотня, почти тысяч машин непроданных. Да, это еще накопленное с 22 года, когда не было там АБС и других комплектующих, их потом надо было завозить. Но суть в том, что они обременены, все производители российского гражданского легкового автопрома обременен сейчас проблемой, как продать, потому что утилизационный сбор, потому что гигантский по автокредитам процент, и все это вместе угнетает рынок сбыта. И вот так, если идти по отраслям, не в минусах сельхозмашиностроение, в минусах производство грузовиков, там, где оно в России осталось, его не так-то много, потому что нет сбыта, а у сельхоза просто у аграриев денег нет, чтобы это покупать, а у грузовиков там идет экспансия китайцев на этом рынке, и там конкуренция такая жесткая уже не с европейскими производителями, а с братьями-китайцами. Поэтому в гражданке все не очень здорово, но ювелирка восстановилась. Наше население золотишко любит, да, покупает, ну, примерно так. Вот если говорить так, широкими мазками, что, где и как. Поэтому все по-разному. И заложено все это не 24-м годом. Хвостик тянется еще с санкций 22-го. Я как человек, который родился и вырос в Воркуте, и для которого угольная промышленность очень понятна, у меня отец был шахтером, вспоминая новости прошлой осени, когда на Кузбассе, ну не то что акция протеста была, было возмущение. Шахтеры там говорили, у нас задолженность по зарплате, общая сумма была там 43 миллиона. Я вот в Ну, этом это копейки, это копейки. Вот в этом и был мой вопрос. Даже из-за 43 миллионов такое большое было возмущение. Поясните, пожалуйста, этот момент. Во-первых, не преувеличивайте масштабы этого возмущения. Это вам оттуда, где вы, так кажется. Люди ждут, потому что начнешь возмущаться, там очередь стоит желающих работать, и вылетишь быстренько. Поэтому не преувеличивайте. Второе, там и так невысокие зарплаты. За постсоветский период шахтерская зарплата в Кузбассе, ну, когда-то она была золотой, а сейчас это слезы, это просто слезы. Это мало для такой тяжелой работы. И плюс к этому неплатежи за уголь, затоварены же склады, не вывозятся. Поэтому это комплексная проблема. Сейчас ее пытаются власти расшить, потому что она действительно накопилась. Я уже много раз говорила, если посмотрите статистику, более половины предприятий и организаций Кемеровской области убыточны. Ну вот вам и ответ. Скажите, а какие отрасли чувствуют себя более-менее нормально? Вот вы сказали про Есть, промышленность. Есть ли так? есть, которые чувствуют себя прекрасно. Слово Ну, более-менее понятно, ну, нормально про ВПК мы выкиньте. отдельно поговорим, но помимо этого. Нет, ну из гражданки, Да. ну давайте так, фарма. Мгм. Фарма растет неплохо. Там по году рост плюс 19%, спрос есть, часть лекарств западных вытеснена с рынка, субсидируются производители, которые сами делают субстанции, то есть основу для приготовления лекарств, хотя большая часть субстанций по-прежнему везется из Индии и Китая. Но тем не менее у них есть некое субсидирование, и плюс гарантированные госзакупки, которые помогают фарме сейчас подниматься. Из гражданских отраслей более-менее нормально. Вся пищевка. Спад только в производстве сливочного масла, но там просто в том числе потому, что то молоко, которое мы производим, там недостаточно жирового компонента для производства масла. Ну и плюс там другие факторы. И очень сильный спад в производстве рыбы, но не будем грешить, это природа. В 2024 году на нерест и вообще в сторону регионов Дальнего Востока пошло крайне мало рыбы, поэтому они ее мало выловили, все подорожало,
но тем не менее у них где-то минус 11-12% по производству мороженой рыбы. По живой там сложнее, потому что это в том числе и прудовое хозяйство. А вот мороженая рыба, она вся с моря. Дальше. Более-менее нормально производство растительного масла, 9% рост, и мы его очень много вывозим. Из того, что производится, треть потребляется в стране, а почти две трети мы вывозим. Это очень успешная отрасль, в том числе по экспорту. Это единственное, что сейчас на них пошлины налагают, родной Минсельхоз. Ну да, вот как-то так. И на зерно, и на масло пошлины есть. Дальше, кроме пищевки, ну, я уже сказала вам, что частично по отдельным видам продукции немножко восстановился леспром, но очень немножко. Это как бы это как семечки, потому что обработанная древесина вся в минусе. До сих пор целлюлоза в минусе, бумага около нуля. Если брать золотопереработку, тоже поднялась. Из гражданских отраслей производство шин для легковых автомобилей. М. Там такой рост, если по автомобилям легковым 39%, правда, база 23 года была крайне печальная, поэтому эффект низкой базы прошлого года здесь абсолютно ясный. А по производству легковых шин, ну, где-то примерно рост более чем на 20%, 27-28, вот как-то так. Ну, автомобилей прибавилось, и шины для них нужны. А по грузовым шинам минуса, как и по производству грузовиков. Поэтому, ну вот по отдельным товарным группам мы видим, да, что более-менее востребовано. Пищевка ровненько. Население растут доходы. По 2024 году Росстат насчитал нам в реальном выражении, то есть с учетом инфляции, рост на 8,4%. Люди кушают, поэтому пищевка более-менее востребована. Правильно ли говорить о том, что те регионы, где есть крупные предприятия пищевой промышленности, они чуть-чуть полегче себя ощущают? Нет, неправильно. Все очень разно по сельхозу. Этот год провальный для сельхоза. Минус 6,5% производства растениеводческой продукции и дохленький, там меньше процента роста по животноводству. Растениеводство не грешим, плохой год, майские заморозки, там засухи были, поэтому вниз пошли сельхозпроизводство Южного федерального округа и Центрального Черноземья и части Волги, части только, да. И вот, например, в Краснодарском крае обрабатывающая промышленность минус 6%. Меньше сырья, меньше производства. Где такого провала не было, там получше. Поэтому пищевка вообще связана с сырьевыми поставками. Ну, теперь давайте тогда к ВПК перейдем. Скажите, ну мы видим тренд. Мы видим тренд, что заказов больше и денег вообще в целом там больше. Ждать ли нам изменения этого тренда? Торопиться не надо. Если вы просто посмотрите статистику, она такая веселая по обрабатывающей промышленности. Ну, понятно, что самые большие лидеры роста, там по 35, по 40% за 3 года, а по году там где-то по 30%. И это производство готовых металлических изделий, производство компьютерных, оптических, электронных приборов и производство транспортных средств за исключением чего-то там. Ну, вот это вот три группы, за которыми мы смотрим, там рост даже годичный огромен. Какая-нибудь радиотехническая аппаратура за год рост чуть ли не 45%, может даже 50%, по памяти говорю. Поэтому там все колосится, потому что бюджетные деньги добавились, и очень большая добавка была в декабре. Потому что, в принципе, рост в добыче его просто нету. Добывающая промышленность по году минус процент. Это и сделка ОПЕК плюс с ограничениями добычи. И это и проблемы угольной отрасли, и железорудной тоже не очень. Там минус. А в обработке был плюс, но он замедлялся. И до декабря мы видели, как темпы роста обрабатывающей промышленности, которые в начале года там были там больше, по памяти опять говорю, 11, да, больше там под 14%, к третьему кварталу, к ноябрю, октябрю сделались 5. И вдруг в декабре рывок бешеный, плюс 11%. Поэтому год получился хороший, 8,5, все замечательно в реальном выражении. Но фишка в том, что в декабре бюджетных денег добавили.
почти 1,5 триллиона. И вот на это все и опять мощно раскрутился оборонный комплекс. Поэтому будет ли он дальше расти? Давайте так, высоких темпов роста, может, уже и не будет, но на том высоком плато, которого они достигли, они будут держаться еще долго. Вряд ли гособоронзаказ решительно сократится. Я везде повторяю, арсеналы будут пополнять. Да, и не только у вас такой взгляд. Я просто много-много раз за последние недели слышал мнение, что действительно, если даже будет достигнуто перемирие, нужно восполнять пробелы, нужно строить новую технику, и это не остановится ни за день, ни за месяц, даже не за год. Это несколько лет. Это программа нескольких лет. Ну, просто ее так бешено наращивать, скорее всего, не будут. Потому что, напоминаю, 23-й год, рост расходов на нацоборону 60 с лишним процентов, 24-й год 25%, а по исполнению бюджета, может быть, даже покажется чуток больше. Ну, смотря по каким статьям распихали. Вот. А 25-й год они тоже заложили рост. И, в общем, будем посмотреть, потому что вряд ли темпы роста, скорее всего, замедлятся. Это да. Но объемы останутся сверхвысокие. Да, я хочу, чтобы мы посмотрели на эту ситуацию несколько с другой стороны. Мы все понимаем, что участникам так называемой СВО выплачивали много денег и за подписание контрактов, ну и дальше, да, за службу. И получается, что часть из этих денег шла из региональных бюджетов. Скажите, в каком состоянии сейчас региональные бюджеты, есть ли хоть какой-то луч в конце тоннеля для них? Ну, во-первых, не преувеличивайте вес этих сумм. По контракту у них же там разнарядки. Но если по стране в месяц 30 тысяч человек или там 300 с чем-то в год, раскидайте по субъектам, и вы поймете, что ну, это не такое бешеное количество людей, поэтому так и повышали оплату самого заключения контракта. Большинство регионов, ну, либо за трансферты, которые они получали, либо за собственные доходы, это оплачивали. Состояние бюджета следующее. По итогам 2024 года 11 регионов имели сокращение в рублях, подчеркиваю, в рублях доходов своих бюджетов. Если учитывать инфляцию, то таких регионов больше 50. То есть по факту, с учетом инфляции, их доходы были ниже, чем в 2023 году. Проблема. Что произошло? За счет чего держится? В 2023 году главным драйвером роста доходов был налог на прибыль. Он вырос там на 26-27%. Очень большой рост. Но в рублях, опять же. НДФЛ так дико не рос. Но 24 год– это год гонки зарплат. Поэтому сейчас главный драйвер пополнения бюджетов регионов– это налог на доходы физлиц. И он вырос на четверть. А налог на прибыль упал, потому что 24 год уже не был столь благодатным для российского бизнеса. Падение общее по году, по памяти говорю, где-то 4%, вроде немного, но это без учета инфляции. А если мы берем самых побитых, то Кемеровская область под 60%, еще ряд регионов больше 20%, в богатых Ханты-Мансийском округе там где-то 15%. Но все крупники, которые платят налог на прибыль, крупные компании, в бюджеты регионов, они в прибыли потеряли. Поэтому как бы переместились двигатели прогресса, теперь это НДФЛ, и, скорее всего, он продолжит быть таким еще и в 2025 году, потому что гонка-то зарплат до конца не прекратилась. Если мы берем год, то в номинальных рублях заработные платы занятых в организациях, я подчеркиваю, это 44 миллиона человек из 72 миллионов всех занятых. Так вот, занятые в организациях, средний рост номинальной заработной платы 18 с лишним процентов. Выше инфляции точно. А поскольку бюджет-то платится с рублей, там инфляция никакая не считается. Поэтому этот драйвер сохранится. Что сократилось? Второй год подряд сокращаются трансферты субъектам федерации. В прошлом году это было где-то 7-8% в рублях. Но, правда, как бы каноническим территориям их сократили сильнее, а
так называемым новым, им добавили капитальнейшим образом. В 2024 году ситуация поменялась. Продолжилось сокращение трансфертов субъектам федерации каноническим, минус 3%, добавляйте почти 10% инфляцию, и вы понимаете, что это серьезно. А к новым территориям трансферты резко порубили. Видимо, было осознано, что финансировать через их бюджеты– это сильные потери денежных знаков. И финансирование, видимо, пошло напрямую из федерального бюджета. Ну, деньги целее будут, я бы так сформулировала. Вот, поэтому бюджеты поджаты, помощь уменьшилась. Только два субъекта получили очень мощный рывок помощи. На 50-60% в них выросли трансферты, а порой и больше. Это пострадавшая от наводнения Оренбургская область. Ей добавили уже, как только вот прошло это наводнение. И, как вы понимаете, с августа это Курская область, которой добавили, да, 60% еще трансфертов по понятным нам причинам. Большинство остальных регионов, не все, но сейчас я вам скажу, где-то под 60 регионов имели сокращение в рублях трансфертов из федерального бюджета. Это много. Я понимаю, что вас уже спрашивали, наверное, не один раз про экономику и Курской, и Белгородской области, которые больше всего находятся под обстрелами, и там часть людей просто снялись со своих мест и уехали, просто переехали, предприятия многие закрылись. Скажите, вы видите, ну, есть ли какое-то значительное изменение в том, что происходит в экономиках этих регионах за последнее время? То есть мы же тоже смотрим на тренд здесь. Проблемы с железорудными окатышами в Курской области и в Белгородской на Старооскольском комбинате, и потом с выпуском металлургической продукции. Это, извините, не 24 год. Это ухудшение, поскольку окатыши активно экспортировались, началось в 22-м, и вот по этой продукции минус не связан с обстрелами. Он связан с тем, что идущий на экспорт металл и железорудные окатыши стало тяжело вывозить, потому что у них был европейский рынок сбыта. Рынок закрылся летом 22 года. По пищевой промышленности отдельно я вам вытащить не могу, такой раскладки нет. Но в обрабатывающей сидит еще вот эта металлургия, которая негативно влияет. Если брать сельхозгод, то там не только дела, связанные с военными действиями, там плохой сельхозгод. Соответственно, сырья для переработки стало меньше. По Белгородской области, конечно, самый тяжелый удар, потому что это регион, который был очень высокоинтенсивен по сельскому хозяйству. Там было очень большое животноводство. Все, что они там производили в растеневодстве, зерно, оно все шло на корм скоту, и поскольку маржинальность животноводства много выше, у них были очень большие объемы сельхозпроизводства. И это был четвертый в стране регион, это крошечная Белгородская область, четвертый по объемам сельхозпродукции, потому что там очень было развито животноводство. Но вот сейчас по году мне надо залезть, посмотреть, там минуса, конечно, и по растениеводству, и по животноводству. Но сейчас по памяти говорю, там не адские минуса по сравнению с соседними субъектами, которые страдали от этих действий меньше. Скорее природа больше повлияла. Но у нас нет раскладки детальной по видам производства внутри этих регионов. Сейчас это практически не публикуется, поэтому приходится догадываться. Картина более сложная. Если вы думаете, что там не убрали, ну, убрали. Потому что, ну, извините меня, в Курской области был отрезан достаточно небольшой кусочек. А остальная территория обрабатывалась, и пищевая продукция производилась. Я говорю, вам оттуда все кажется не совсем так, как есть на самом деле. Но нет там никакого адского провала в промышленности. Нету. Вы не раз говорили, я был на одной из ваших лекций о том, что ну, как бы российские регионы, в целом российские регионы могут тянуть их столицы. Ну, это вот мой вольный пересказ, да, что если сохранять столицы, вкладываться в столицы, то жизнь будет, ну, двигаться вперед в таких регионах, тем более, например, там регионы северо-запада, где, как обычно, из маленьких деревень или сел переезжают в город покрупнее, оттуда вот как раз перебираются в столицу, там аккумулируется и
человеческий потенциал, и деньги. За последние 3 года, вот как вы видите, этот тренд еще больше усилился, да, что нужно смотреть в первую очередь, чтобы сохранить в целом развитие региона на столицу прежде всего. Но вы очень упрощаете задачу. Столичный фактор значим, потому что если у вас более-менее нормальная среда и рабочие места в региональном центре, то ну, есть некий шанс, что оттуда мозги будут утекать не так быстро. Люди найдут работу, обучившись у себя, не обязательно в родном городе, они могли приехать учиться из меньших городов, но они с большей вероятностью останутся в региональном центре. Но это все равно не гарантия никакая. Человеческий капитал, он текучий. И когда люди видят, что есть большие возможности в Санкт-Петербурге, а так оно и есть, вот, и жилье вы можете купить малость подешевле Ленобласти, вблизи Санкт-Петербурга. Конечно, это огромный пылесос, который вытягивает значимую часть регионов северо-запад. Это так, это и продолжится. Но просто развитие регионального центра поддерживает как-то ну, создание нормальных рабочих мест для своих, для местных, и, может быть, ну, смягчает немножко миграционный отток. Иллюзий быть не должно. Это некий способ. Почему я делаю упор на столицу? Да денег-то мало. Если вы хотите их как-то более с отдачей вкладывать, то вложение в инфраструктуру, в среду городскую, столицу, оно дает в целом большую отдачу. Это галимый, циничный экономический фактор. Это надо понимать. Наталья Васильевна, до 22 года, когда вы выступали, вы очень часто, и журналисты у вас спрашивали, делали разбивку по регионам и в отдельную категорию выделяли, конечно, нефтегазовые регионы. И с точки зрения бюджетной политики, и налоговой политики, много-много факторов. Скажите, а что сейчас происходит в нефтегазовых регионах? Я только ночью прилетела из Тюмени, поэтому могу спокойно вам рассказать. Значит, поступления налога на прибыль сократились и в Ханты-Мансийском, и в Ямал-Ненецком округе. Но у них очень есть хорошая подушка безопасности, которая называется налог на имущество. Это от 20 до 30% всех доходов их бюджета. А он очень спокойный налог, он не меняется. Имущество есть, вы с него платите, переоценку сделали, стоимость выплат увеличилась. И поэтому им очень это помогает, хотя должна сказать, что Ямало-Ненецкий округ, конечно, там вот это падение всего у «Газпрома», оно повлияло. Но зато у «Газпром» нефти все было хорошо. Поэтому там какая-то ребалансировка происходит. Сказать, что там что-то радикально изменилось, я не могу. Там просто стало и будет меньше денег на развитие, потому что ну, доходы бюджета Хантов и Ямала выросли типа на 1-2% в рублях. Ну, прикиньте на инфляцию, и вы все поняли. А у Тюменской области юг они прилично сократились, процентов на, по памяти говорю, 6-8. То есть денег стало меньше. Вот давайте русским языком скажем. Денег у бюджетов стало меньше. Но если вы смотрите динамику заработных плат, да, там темпы роста несколько медленнее, чем, например, в регионах оборонки. Да, но в регионах-то оборонки зарплаты были 40, 50, 60 тысяч, а у этих-то ребят, они были там сильно за 100, а кое-где там 150, 160, и их проценты роста более медленные. В рублях больше, чем более высокий рост в оборонных регионах. Я всегда привожу фразу, да, у вас было 40 тысяч, стало 60. У вас 50% рост, допустим. У вас было 130 и стало 160. Роста в процентах меньше, а в рублях-то больше. Поэтому там есть вопросы, конечно, с оптимизацией занятости, но там пострадал, вы будете сильно смеяться, Санкт-Петербург, штаб-квартира «Газпрома», она объявила об оптимизации, да, числа своих работников в штаб-квартире. Наверняка это затрагивает округа, но не так сильно. Знаете почему? Потому что уже достаточно давно все нефтяные компании сначала, а позже с такой оттяжкой по времени «Газпром» начали выводить на аутсорсинг все свои дополнительные подразделения. Они оставляют только добычу.
Только эти вышки с памбурами, бригадами бурильщиков, они все выводят на аутсорсинг. И дальше получается история, если денег меньше, страдать будут выведенные на аутсорсинг. А вот базовый костяк занятых непосредственно в добыче, он и финансируется, и зарплаты повышаются. Поэтому, да, пострадает то, что вокруг нефтедобычи и газодобычи. Темпов пока не понимаем, но миграционный отток из Ямала устойчив уже несколько лет. Это не вопрос СВО. Это вопрос оптимизационных практик крупнейших нефтегазовых бизнесов. Потерял работу, что там делать? Уезжаешь. Наталья Васильевна, я хочу вернуться, наверное, с того, с чего я начал. Вы не раз отмечали, что ожидания общества в целом у людей от там, перемирия или от окончания так называемого СВО, они в какой-то степени завышены. Вы какие риски, скажем так, и вызовы видите вообще в контексте экономики страны? Они абсолютно не завышены с точки зрения невротического состояния общества. Потому что вот это невротическое состояние во многом обусловлено тем, что происходит. И когда появится хоть какая-то определенность, и дай-то Бог, перестанут стрелять, людям полегчает. Это правда. Теперь про экономические ожидания. А что, вы думаете, они какие-то большие есть? Я что-то их не замечала. Не, разве что экспортные бизнесы, которые отчаянно надеются, что им откроют. То есть вместо обходных путей огородами они, наконец, смогут по оптимальным транзитным Маршрутом. путям, Мгм. маршрутам, да, продавать свою продукцию. У них есть такое ожидание, без сомнений. Они ждут, они сидят на низком старте, только они все время забывают о том, что основной их экспортный рынок – Европа. А Европа как бы ничего не обещала. А на Штаты везется очень мало. У нас вообще торговля со Штатами маленькая. Кто забыл? Почему я начала наш с вами разговор? Именно с нефтянки. Потому что там, да, не Европа, но есть другие рынки. Не мешайте нам туда продавать. Убирайте свои ценовые потолки. Убирайте там санкции на эти как бы теневой флот. Не так уж он и теневой, но вот, короче, вот это. А остальным-то что? Они же на Европу в основном продавали. Европа пока ничего не обещала. Ну, наверное, может быть, еще один вопрос. Он совершенно наивный. Увидел его в чате 2 раза, в чате наших зрителей. А они спрашивали, мы понимаем, наверное, что инфляция, ну, она не то, что не остановится, она может, если только чуть-чуть замедлится. И ожидать... Она замедлится, она Да, замедлится. да. Но ожидать того, что цены упадут, мы не ожидаем. Но, может быть, они в каком-то длительном периоде не будут так быстро расти. Вот это наше ожидание. Правильно ли наши зрители видят так ситуацию? Во-первых, если инфляция замедлится, это автоматом скажется на ценах, потому что инфляцию формируют издержки, да, бизнеса. Второе, цены не упадут. Ну ладно уже вам, ну уже не серьезно. Эта любовь к сталинской практике снижения цен, она, видимо, в мозжечке сидит у людей, но тут можно только посочувствовать отсутствию логического мышления. Ну, бывает. Теперь, замедлится или инфляция? Скорее всего, да. Потому что меры ЦБ действуют медленно, но неотвратимо. Охлаждение экономики идет. И вот этот декабрьский рывок, подогретый дополнительным, как теперь все вежливо выражаются, бюджетным импульсом, ну, 1,5 триллиона грохали, да, в экономику, сработало. Сработало в короткую. И в январе уже темпы роста совсем крошечные. А если брать с декабрем, с устраненной сезонностью, простите за мои слова, это значит, когда вы соотнесли число рабочих дней и тогда, и сейчас. Так вот, с устраненной сезонностью минус в январе. Поэтому мы должны понимать, что экономика охлаждается. В охлаждающейся экономике инфляция замедляется. И плюс мощные меры ЦБ, которые срабатывают на горизонте примерно полугода. Вот оно и пойдет. Наталья Васильевна, я говорю вам огромное спасибо. И в конце хочу, знаете, что сказать? И, призвать наших зрителей подписываться на телеграм-канал 7 на 7, на YouTube-канал 7 на 7. И напомнить, что в сети
время от времени появляются фейки, как будто вы завели телеграм-канал. Ой, слушайте, как вам спасибо, что вы напомнили. Огромное вам спасибо. Уважаемые зрители, слушатели, у меня нет телеграм-каналов. Те люди, которые пишут мою фамилию, они редиски. Я ничего про телеграм-каналы не знаю. У меня нет телеграм-каналов, в Фейсбуке, нигде. Вот видите мою физиономию, и я рассказываю. Это я. А вот все, что не надо читать телеграм-каналы, которые абсолютно ко мне не имеют отношения. Друзья мои, будьте бдительны, повышайте свою информационную медиаграмотность, отличайте фейки от правды. Спасибо вам огромное и в первую очередь благодаря прекрасным экспертам, как Наталья Васильевна Зубаревич. Спасибо, до свидания. Спасибо за приглашение. До свидания.